Мы в городе Галле. Это старинный голландский порт. Его построили в 1663 году в Голландии. А потом карташки не поджали все. Тюх открывает свое поместье собственным ключом. Колониальный? Голландский? Да, это знаешь, прям это дом-музей. По-моему, здесь очень-очень все оригинально до сих пор. Да. В смысле, вот даже ставни, например. Какие-то мелкие элементы, петли на ставнях. Смотри, какой фильтр для воды. Вот эти вот светильники тоже прям. А вот эти вот тарелочки, да? Нет, я хотел сказать, что это очень винтажная фишка такая, тоже британская, мне кажется. Вешать тарелки? Да, на стену. Тоже какие-то абсолютно старинные книжки. Михаил Шолохов. Я не знаю, чего тут здесь, честно, больше, голландского или британского. Флауэр. Это же горшок под муку. Это что он здесь делает? Он здесь украшает интерьер. А, кстати, да, в доме живут птицы. Ну, прям летают здесь какие-то две красивые птахи. Еще вечно довольны у нас. Да. Ну, собственно, я же даже не сказал, где мы. Мы в Форт Галле. Или обязательно мы, в общем-то, в Галле. Вот еще один обеденный стол такой большой, семейный. Потрясающий. Ну что ж, мадам, я смотрю, вы тут чаечек выпиваете. Идет топыренный мизинец. Океан. А, кстати, очень чистая вода. Вот я даже такого океана чистого еще не видел ни разу. То кому теперь достался этот форт замечательный? Покажи мне. Что это за лягушки? Что это за головастики? Похоже, что да. Или была какая-то? Была. Я сижу в прямо в колониальном здании. Хоспит. Высший хоспит. Сейчас это какой-то торговый центр. Вы сидите в втором этаже, в другом своем море. Внутри выглядит эта шайтанка. Потрясающе. Орган управления просто как в космическом корабле. Слабенький дождик вызвал страшную пробку во всем форте Галле. Собственно, все встало. Что это за беленькая прелесть? Merry Christmas! Merry Christmas! Что сейчас произойдет? Сейчас мы будем пить местный ром. Thank you.
безвозмездные, безденежные. Там еще прожить здесь один вечер, одну ночь. Да. Ну и утро, пожалуй, тоже. Вот. Я думаю, что придется воровать кокос из пальмы. Мне банан подал. Других вариантов